Здравствуйте, меня зовут Дарья, мне 5 лет. Я люблю заниматься в театральной студии, на шахматах, в бассейне, на английских. Я люблю рисовать единорога и, и мечтаю увидеть единорога. Был спектакль про котика, и я играла беленького котика. Мой любимый праздник – день рождения, и мне на день рождения подарили миньона. Мыть посуду, помогаю маме. А еще я ездила к бабушке в деревню, поливала огород и еще катаюсь на велосипеде. Спасибо за внимание. До свидания.